Моє шанування, ви на Ютуб каналі Львів Мадія. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами до нашої ефіри доєднуємо Дмитра Гудкова, російського опозиціонера, пане Дмитре. Моє мої вітання. Добрий день. Да, приветствую вас. Пане Дмитрій, ну у нас є різні повідомлення про те, що відбувається в Курській області, оскільки Україна офіційно це не коментує. Ми можемо посилатися на інформацію, тільки яка є з місцевих пабліків. Зокрема, йдеться про те, що зараз закрите залізничне сполучення, немає доступу до мережі інтернет, не працює Ютуб. Евакуація відбувається самостійно. Місцеві говорять про те, що російська армія їх не захищає, і ми бачимо кадри масової здачі в полон російських військовослужбовців на території Курської області. Що ви, що ви про це думаєте? І чи будуть шукати винних у Кремлі? Ну я вважаю, що це очень э, хорошо продумана військова операція, звісно. Потому что, как мы видим, российская армия оказалась не готова к тому, что будет именно прорыв а, на территории, которая а, и раньше принадлежала России, а, и очевидно, что а, недостаточно количество людей а, войск у российской федерации для того, чтобы быть готовым к таким а, атакам. Вот. И сейчас Путин, конечно, Кремль оказались в сложной ситуации, потому что одно дело, ты проводишь операции на территории Украины, да, и называешь это все специальная операция. Другое дело, когда уже боевые действия уже официально проходят на твоей собственной территории, не ту, которую ты отжал и которую ты назвал своей, да, то которая, которая ну, по нормам международного права была твоей. Вот. И вот для Кремля сейчас ситуация сложная. Почему они там, я думаю, интернет на всякий случай, YouTube начинает ограничивать, потому что они очень не заинтересованы в том, чтобы эта информация распространялась, потому что а это уже может создать некие внутриполитические риски для Путина. Потому что ну, ты же не можешь проводить успешно военную операцию, если вдруг это все тебе бумерангом прилетает и уже проводится и проходит на твоей территории. Это раз. А во-вторых, по российским всем законам, по доктрине безопасности, да, которая была официально как бы, принята до нападения, по сути, если происходит на территорию твоей собственной страны, то ты, ну, по сути, это объявление войны. Да? Почему я... Я понимаю, что для Украины эта война идет для всех граждан давно, и я это всегда называл войной, и не только с 22-го года, а с 14-го. Но формально Путин это никогда не называл войной. Формально это специальная военная операция. Почему именно такой статус был придуман? Потому что если ты объявляешь войну, то автоматически ты должен закрыть границы и объявить мобилизацию, всего. Так устроено российское законодательство. А Путин очень боялся э, ну, объявлять мобилизацию, потому что даже частичная мобилизация, которую он провел, она не очень хорошо для него прошла, поскольку люди выставились в очередь не в военкоматы, а на границе, Кто с Грузией, кто там с э, другими странами, кто-то еще в Европу успел сбежать кто-то там даже в Монголию, ну, в общем, в Казахстан и так далее. Вот. И получается, если произошло нападение, то ты вроде бы как бы в соответствии с докриной должен объявить войну. А это со всеми вытекающими последствиями. А если ты объявляешь войну, то значит ты должен каким-то образом ответить. У тебя в арсенале что есть? Это мобилизация, да, или у тебя есть еще ядерное оружие, да, отвечу. Значит, применяя и тактическое ядерное оружие, это значит, что все Путин абсолютно теряет любую позицию, любую поддержку, где бы то ни было, и с ним будут воевать уже до последнего, так сказать, вздоха его. А объявление мобилизации тоже для него это история очень такая болезненная, потому что но а, это точно уже люди не поддержат, потому что даже сейчас мобилизация проходит на коммерческой основе. Ну, на добровольной. Добровольно, конечно. Люди идут за деньги. Ну, И так. денег уже предлагается такое количество, что явно с этим проблемы начинаются. Да. Ну, вы... Пока еще деньгами они регулируют. Оце вот. що остання новина, це те, що я бачу, що Путін удвічі збільшив одноразову виплату для тих, хто готовий укласти контракт з Міноборони РФ зі 195 до 400 тисяч рублів. Ну, здається, доведеться йому після цього прориву в Курській області ще раз подвоїти суму. Да, так, це 400 тисяч только тим, хто займається рекрутингом. А разные выплаты уже там. В Питере, в Москве почти 2 миллиона рублей. Вот. Но пока еще потенциал есть увеличивать это финансирование. И, наверное, оно будет увеличиваться. Вот. И даже сейчас уже во многих вот этих Z-пабликах э, людям советуют подождать два 2-3 месяца, пока расценки с 2 миллионов до 3 не вырастут, или до 2,5. Вот. Э, соответственно, ну пока Путин нефть продает, да, даже если Запад не будет эту нефть покупать или нефтепродукты, но все равно кто-то будет покупать. Так рынок устроен. да, И 6 миллионов баррелей в день заместить невозможно. Поэтому Путин эти деньги получает, у него есть, есть резервы, чтобы увеличивать. Пока, к сожалению, есть резервы увеличивать это финансирование. Я думаю, что мы увидим и 2,5 миллиона, и когда-нибудь даже 3 миллиона разовые выплаты. Вот. Но а, статус... Война – это уже совершенно другие риски. Это уже мобилизация не на коммерческой основе, а принудительной. Принудительная основа меняет следующее: если человек гибнет после того, как он контракт подписал за деньги, то это его выбор. Он решил срубить бабла и погиб. Но ну, это как бы его проблема. Когда государство будет заставлять идти на войну тех, кто не хочет, будет всех выдергивать из мирной жизни и отправлять, и люди там будут гибнуть, это уже ответственность и вина государства. Это будет менять отношение к Путину, к его власти, к Минобороны, ко всем. Ко всем институтам власти. Вот в чем сейчас сложность ситуации. Но посмотрим, как он из этой ситуации будет выходить, я имею в виду Путина. Ви знаєте, коли Росія в лютому 22-го напала на Україну, ми говорили про те, що в нас неочікувано новий союзник. Це корупція в російській армії, тому що ми бачили, які колони йшли і як вони були забезпечені. І тут, якщо говорити про корупцію за 20 годин. Військові Україна не підтверджує, що це збройні сили України, але в Курській області прорвали дві лінії оборони, які РФ будувала два з половиною роки війни і витратили 15 мільярдів рублів. А, як ви вважаєте, чи mm -hmm. будуть шукати винних, і чи знову корупція стає нам в пригоді? Я маю на увазі нам це Україні. Ну, суть, звісно, чим більше там розворовується, тим менше грошей доходить. до производства там, пушек, патронов, ракет и так далее. Но дело в том, что у Путина слишком много денег. Вот по цифрам. Тратит он, если мы возьмем федеральные и региональные выплаты, то где-то порядка максимум да, 9% ВВП. В цифрах это 120 миллиардов долларов в год. При том, что 120 миллиардов путинских, это примерно 200 миллиардов западных. Почему? Потому что себестоимость производства там, Патронов, ракет, там и чего-то еще в России там в некоторых случаях в разы. Просто в разы, в разы дешевле. Потому что Путин э, успел за эти два года создать там, одно производство, другое производство. А в Европе мы видим это пока не происходит. Поэтому очень часто там какие-то вещи просто покупаются у третьих стран за другие деньги. вот И это э, большая сумма, ее хватает и на то, чтобы так сказать, украсть часть, да, но и все равно до ракет, и до танков, и до пушек это тоже, к сожалению, доходит. Пане Дмитрі, прорив Курську область відбувся зі сторони Сумської області. Раніше українська розвідка повідомляла, що росіяни після харківського наступу планують наступати в Сумську область. І були повідомлення про те, що там Кадирів підтяг кадирів підтягує свої підрозділи. Зараз те, що пишуть зетвоєнкори і місцеві пабліки, що Ахмат просто втік зі суджі, і що суддя вже під контролем. Украины. Чего будут иметь наследки для Кадырова и его ведь вот такие Да ничего. Ну, он просто не хочет расходовать твоих людей на эту войну, потому что у Кадырова слишком много врагов внутри России. И а, силовики, скажем, службы а, давно уже спят а, и видят и мечтают о том, чтобы как с Кадыровым расправиться. Кадыров это прекрасно понимает, поэтому когда нужно в ТикТоке продемонстрировать какие-то возможности, он это делает. Когда наступают реальные какие-то риски для его людей, то он их э, бережет, да, и дает им команду сохранить состав, потому что, ну а вдруг через какое-то время произойдет э, переворот в России, вот, а он наверняка как человек не глупый, э, он понимает, что такое может быть. И здесь у тебя куча врагов от Бастрыкина до Патрушева, да, от там каких-то губернаторов до силовиков. Поэтому ну, Кадыров, он такой царек внутри России со своей, так сказать, подконтрольной территорией. Да, у него есть личные отношения с Путиным, но при этом он вполне себе такой достаточно самостоятельный, поскольку у него частная армия, которая не зависит от. Федеральна власті, так що нічого з Кадиром не случиться. Ну ми ж прекрасно розуміємо, що російська диктатура це не тільки Путін, це його близьке оточення, це російські еліта. Після оцього прориву в Курській області. Чи будуть ставити питання? А як так трапилося? І чи це може похитнути владу президента Російської Федерації? На вашу думку, знаєте, російська диктатура встроєна таким образом. никто никаких вопросов диктатору не задает. Все вопросы задают только он. Вот. Конечно, у них вопросов массы много. Да? В первую очередь, зачем он эту войну начал? Потому что у него был достаточно высокий рейтинг, он все контролировал. Да? А сейчас получил огромные проблемы. Во-первых, война. Да? Куча людей погибла. Его имидж просто, имидж там равен Гитлеру уже давно. Бизнес страдает, люди страдают. Ну, то есть его все там ненавидят, но при этом а, силовики получают огромные деньги и контролируют, так сказать, все институты власти. Поэтому даже если у кого-то есть вопросы, никто их не будет задавать. Потому что завтра просто за ним приедут, а, посадят, да, и... А, а может быть, ракеты собьют самолет, как это было с Пригождой. То есть убийство Пригожина это а, такая специальная операция для того, чтобы запугать элит. Никаких вопросов Путина не будет, но э, все будут наблюдать, как с этим Путин справится. То есть, если Путин с этим справится, ну, значит справился. Если не справится, то тогда начинаются проблемы, и тогда, э, конечно, в элитах будут э, преобладать ну, такие настроения э, не самые э, для Путина приятные. А, Пане Дмитрий, а... Ви говорили про попередніх своїх інтерв'ю про те, що ем, чому Ру, е, Сполучені Штати не дозволили на початку літа, за інформацією Форбс, вдарити по авіабазі Мальшево, де Україна могла знищити десятки російських літаків, що це було ну, таке, якби не хотіли зірвати обмін е, політичними в'язнями між Сполученими Штатами та Росією. Обмін відбувся. Е, Прорив у Курській області теж відбувся. Те, що раніше партнери України називали не треба ескалації. Як ви вважаєте, це просто зняття червоних ліній, яких ніколи не було? Тому що інколи складається таке враження, що партнери України краще захищають територію Російської Федерації ніж військовослужбовці і влада Російської Федерації? Ну Я не утверждал, что условиям обмена Ему да, верно были какие-то а, запреты. Я предполагал, что такое могло быть, потому что Байдену крайне важно а, накануне президентских выборов получить какую-то геополитическую победу. И, конечно, освобождение своих граждан, да, здесь а, на самом деле российских политзаключенных просто прицепов присоединили. Конечно, американцы были заинтересованы в том, чтобы своих граждан вытащить, а Путин был заинтересован в том, чтобы вытащить Красикова и там всех остальных. Вот. Просто слава богу, дипломатам удалось э, прицепить ну, и других политических заключенных, к сожалению, единицы, но э, тем не менее. Я не исключаю, да, я не исключаю, что для того, чтобы не сорвать эти переговоры, может быть, американцы, ну, э, Сделали какие-то заявления. Это вот мы не одобряем, то не одобряем. После обмена понятно, что от Путина ждать больше ничего не приходится. Не то чтобы красные линии сместились, но просто уже понятно, что все, что можно было получить от Путина в преддверии выборов, они получили. Соответственно, сейчас для президентских выборов, наверное, Фактор конфликта на Ближнем Востоке, он уже более, более влиятельный. Вот. И, и а будет ли война там между Израилем и Ираном, не будет войны. Вот от этого как раз много чего зависит. А уж какие там красные линии в войне с Россией, это уже уходит на второй план. Я думаю так. Але до президентських виборів в Америці Україна має намір провести другий саміт миру, на якому має бути присутня російська сторона, і ніби цей саміт миру має поставити крапку війні. Ми прекрасно розуміємо, що все одно це будуть переговори. І так виглядає, що ця ситуація в Курській області. Це спроба отримати більше для України на переговорах. Ну, у мене питання до вас таке: як ви вважаєте, чи буде російська делегація на цьому саміті миру? І чи військові дії в Курській області сприятимуть заохоченню росіян до переговорів чи ні? Ну, во перше я думаю, що нікаких переговорів ну, серйозно до президентських виборів бути не може. Потому что вдруг победит Трамп, и тогда это все просто, ну, весь сценарий меняет. Mm -hmm. И это все понимают. Это понимает, я уверен, и Зеленский, это понимает Путин. Именно поэтому сейчас я ожидаю скорее больше эскалации. Эскалация для того, чтобы каждый мог себе создать более выгодную переговорную позицию. То есть если вдруг, скажем так, Украина наступает, то значит, у Украины появляется после ноября какая-то более выгодной переговорной позиции. Если Путин наступает, да, ну значит тогда у Путина появляется какая-то переговорная позиция. Вот. И мне кажется, до ноября, до этих президентских выборов, мы, скорее всего, увидим эскалацию. эскалацию потому что это такой последний рывок перед началом каких-то переговоров. Если вообще эти переговоры будут, потому что мы, мы же не знаем, что будет. В случае прихода Трампа. Он непредсказуемый. И, кстати, Путин очень боится прихода Трампа. И это видно по некоторым то есть, как признакам. А, обмен состоялся. Это аванс э, команде Байдена и демократам. Путин, конечно же, демократы выгоднее. Потому что они предсказуемые. Да, с ними неприятно. Их риторика неприятная. Но все же санкции против России были при Трампе основные, ключевые. Трамп оказался очень неудобный для Путина, потому что, знаете, Путин uh -huh. вот, и Трамп — это примеры неуступчивости в вот и непредсказуемости. Ну, особенно Трампа. Вот. А когда два таких непредсказуемых, неуступчивых политика э, конфликтуют, побеждает тот, у кого больше ресурсов. А ресурсов больше у Трампа. И Путин это понимает. Так же, как он помнит, команда Трампа э, э, в Сирии э, уничтожить этих э, Вагнеров, когда американцы постреляли очень быстро. Это все было при Трампе. Вот, я думаю, даже Шойгу поехал сейчас в Иран. Якобы ходят слухи, чтобы вот э, убедить сейчас не, не начинать войну с Израилем, потому что война с Израилем она помогает Трампу, создает создает проблемы для действующей администрации. Не знаю, так это или не так, но э, я предполагаю, что Путин действительно Трампа побаивается. Трамп может прийти и сказать: вот мои условия, и вот мой ультиматум, вот мой ультиматум Зеленскому вот мы ультиматум Путину, и если там, по крайней мере, Зеленский а, это все-таки представитель демократического мира, и там хотя бы какие-то принципы да, понятные, то Путин не уступит. Да, он скажет, да идите вы нафиг со своими ультиматумами. Вот. После этого Трамп завалит Украину оружием и будет делать все, чтобы Путина заставить пойти на какие-то уступки. Я думаю, что такое понимание в Кремле есть. Подчеркиваю, может быть не так. Uh, это как один из вариантов, и uh, Трамп он не для всех. Мы не знаем, что сделает Трамп, Мы вообще ничего не знает. Мы можем догадываться, можем предполагать. Но у меня почему-то интуиция мне подсказывает, что Трамп и Путин не договорят. Ну, это как два быка, которые сошлись где-то в одном оруду, выглядит так, по крайней мере. Ну, один-то точно. Да. Это Трамп, а вот кто второй? Ну пусть там в коментарях напишуть. Пане Дмитрію, я вам дякую, що знайшли час до нас вийти в ефір. Нагадаю, Дмитро Гудков, російський опозиціонер, був в ефірі Львів Медіа». Пане Дмитрію, дякую вам. Так, да, Щасливо до свидання.